Фирус! Да, хозяин! Столы! Слушаюсь! Ну? Да! Чем люди живут? Какое новое оружие сотворили? Друг друга перебьют не скоро? Или ты их языка, может, не понимаешь? Или, может быть, тебя не вводят в курс? Чем тебя бьют каждый день по спине? Я все прекрасно понимаю, но люди разные. Есть такие у живого. Не забывай, в чем доме ты находишься. А разве я забыл? Не так сказал? Сегодня ночью спал. Я отнял страсть. Наш дорогой, любимый, позвал тебя сюда, накрыл столы и окружил вниманием. Ты родственник ближайший. Да-да, по крови предки твои волками были. Но однажды человек убил волчицу. Детеныша ее забрал, кормил, заботился и приручил. Так волки славные с собаками сделались. Забыли они свои волчьи бога, забыли своих братьев и сестер о человеческой милости. Врагами сделали. Просил, чтобы возобновить этот слово, чтобы прекратить вражду. И чтобы отныне не называть тебя постыдным именем собака. Собака! Которая позорит наш древний род волков. Ну, за Тузара! За Тузара! За славный род волков! Ну, что скажешь нам в ответ, Тузар? Ну да. Сказать придется. Допустим, мои предки волки, но предположим, обезьян, вот так же, как вы меня пригласили бы человека, и предложили бы мы вновь называться обезьяном. Как вы думаете, пошел бы на это человек? Молчите. Ой, прости наш народа, твой тост был преждевременный. Может быть. Фирус! Да, хозяин! Музыку! Слушаюсь! Не хочу. В тебе любовь проснулась, как это тогда было. Такое чувство, что без тебя и часу не смогу. Я знаю, меня там ждут, зовут, а я здесь. Оторваться не могу. Черт. А я тебя вчера не сильно покусал. Следы зубов твоих остались в моей руке. Я утром чувствовала это. А сейчас вовсе все прошло. Я в бою почему-то не могла тебя кусать. Кусай меня сейчас. Я не обижусь. Сейчас я вовсе не могу. Чобра, обойдем мы. Я расскажу все хозяину. Тебя пальцем никто не тронет. Мы с тобой вместе будем служить человеку. Нет, нет. Останься лучше ты. Я к вашим порядкам не привыкну. Спаси меня от чего? Я молода, красива, я хочу любить.
моем возрасте нужно скосеться. Ай, наверное. Скажи мне, вот ты меня сюда позвал. Тебе бараны будут таскать. А вы... Даст Бог, и куры будут. Я не знаю. Но с тех пор, как встретился я с ней, словно крылья выросли, летали. Звери стали милыми друзьями, звезды улыбаются иначе. Был щенком с щенячьими глазами, а теперь пришла любовь собачья! Почему каждый из вас считает себя умнее, слабее?